За городом вырос печальный квартал. На почве болотной и зыбкой там жили поэты, и каждый встречал другого надменной улыбкой. На праздный день лучезарный вставал над этим печальным болотом. Его обитатель свой день посвящал вину и усердным работам. Потом вылезали из будок, как псы, смотрели, как море горело, и золотом каждой прохожей косы пленялись сознанием дела. Так жили поэты, читатель и друг. Ты, может быть, думаешь, хуже твоих ежедневных бессильных потуг, твоей обывательской лужи? Ты будешь доволен собой и женой, своей конституцией куцей. А вот у поэта всемирный запой, и мало ему конституции. Пускай я умру под забором, как пес, пусть жизнь меня в землю втоптала. Я верю, то Бог меня снегом занес, то вьюга меня целовала.